Всем здоров. Сейчас 8 часов утра. Играем в МСМ. Ужас. Сколько секунд прошло? 22. 20 секунд прошло уже. Все, у меня 27 гемов. Ну зачем мне мама? Боже. Ирина. Да мне нужен вот этот Мухаммер или кто это? Мухаммера, не знаю. Мухаммер. Чё? Реально? 20! Вы чё сделали? Ура! У меня 47! 47 гемов! Ничего себе! Короче, у меня там чехарда вывелся. Еще девдолго подождать надо. Два. Да. Не, лучше подожду, не хочу терять свои гемы. Не. Да блин, о, ключики. Ключики. Да блин. Бомбаром. Бом-бом. Чуть не запутался. Да. У меня 2 терминума сразу. А у меня уже 1 000 000, спасибо. Мне нужен вот этот. Кто это, не понимаю. Не знаю как. Блин. Ну ладно. Да чё я купить вам? Чё мне от вас надо? Что, кто-то? Кто там у меня в племени? Я ж кого-то звал. О, денежки, спасибо. А, Magical Singers, я его звал. У меня 30. Автоматически? 50 уровня. Это когда я кормлю его? А реально? Ничего себе. Каждый уровень поднимается, когда я кормлю его.
Я его кормлю. Мне нужно 50 уровень. Так что кормлю без остановки. Блин. Жаль, не достигну. Не достигну. Ну, хотя бы 2 алмазок вернулись. Чё? Растение. Чё? У меня реально кровь, что ли? Ну что, реально кровь? Я где кровь вижу? Откуда у меня кровь? Ай, ладно. Кто мне е поет? У меня нету сахаруши, Саня. Ой. У меня нету сахарака. Понятно, маркостук. Если у меня... Я же... Вы издеваетесь? Мне нужен вот этот... Не знаю, кто это. Ну, блин. Больше нельзя. Жаль, больше нельзя. Ну, хотя бы можно вот так понять. Это маракастук, спасибо. Ну, хотя бы 2 алмазов обратно вернуть. Я не понимаю, как мне может выпасть чехарда с 5-го раза? Это вообще супер редкость или что? А, блин, 8 минут прошло уже. Где? Так. В какой же остров пойти? Не понимаю. Это что? А, понял. Ну и чё? Это у меня 28. Ну, спасибо за проборган. Ну, я до сих пор вижу. Что мне произошло? Что это произошло у меня, а? Что у меня только что произошло, а? Скажите, что произошло? Я не увидел. Я видел, как там вот эта табличка была. Вот это немного невидимо, или как там его прозрачным, то есть. Так еще и